10-градусный мороз декабрьским утром, и небо с чистой синевой, и солнце блещет. Какой простор в той синеве, в свете лазурном, солнечный лучик сквозь очки мне режет. 12 декабря снег весь растаял, растаял за два дня, пока лил дождь. После такой погоды день солнцем красил лишь только небольшая от мороза дрожь. Я по роморозной новенькой лесной брусчатке очередной раз на прогулку, как всегда, хотя я взял от холода свои перчатки, но я беру их редко, просто иногда. Народ прогуливается с утра по лесу. На дереве сухом вдруг дятел тут как тут. Он долбит дерево с великим интересом, и было громко слышно дятла этот стук. А мой маршрут на озеро святое вновь, я вырвался из дома, глядя на погоду. Еще с утра услышал я природы зов, сегодня вырвался из дома на свободу. Железная дорога с насыпью гранитной, бабушкина поселок и собачий лай. Моя прогулка будет, очевидно, длинной. Видеокамера, смотри, не подкачай. Зайду, пожалуй, я походу на Масленку. Дорога к озеру обледенела вся. Видеокамерой начну я киносъемку. Масленка будто из стеклянного вся льда. Немного кадров сделав, вышел на дорогу. Аллея лиственницы, вот она моя. Дендрарий впереди, еще чуть-чуть, немного. А там святое заждалось оно меня. Прибавив шаг скорее, поторопился дальше. За мною солнце вслед тащилось не спеша. Березы, сосны и дубы, а там святое наше. С ним поздороваться пора уже пришла. «Привет!» — кричу, «как ты живешь, мое родное? Пришел по зову сердца я к тебе сюда, хотя ты спряталась под коркой ледяною. Я встречи ждал с тобою, как всегда. Я поделюсь с тобою своим мнением, о чем я думаю и о чем хочу сказать. Спешил к тебе сюда под впечатлением. Тебе пришлось меня так долго ждать. А у тебя гостей, смотрю, уже немало. Пришли к тебе с утра за рыбой рыбаки. Декабрьская погода солнышком ласкала, а вдалеке смех громкий детворы. Я с рыбаками пообщался еще мало, хорошего улова им всем пожелал. А время к вечеру уже помчалось, со всеми распрощался я и дальше пошагал. Я от святого озера пошел к бездонке, немного там побыл и дальше покатил. Рванул я к круглому, потом без остановки. На круглом тоже я давно почти не был. Мне посчастливилось и птиц заснять красивых. Они порхали между веток у сосны. Других заснял я птиц, довольно милых. Обклевывали ягоды замерзшие они. На льду мужчина на велосипеде и собака. Видать, мороз льдом тут везде сковал. И на коленях рыбачок так ловит хватка. Я все заснял и дальше вскоре пошагал. Близился вечер, незаметно на подходе, закат на горизонте, розовый вдали, и только незамерзшая вода в протоке шумела, омывая камни красоты. Был ли я счастлив, глядя на такое чудо? В закате розовом протока берега кусты. Да, непременно счастлив, кричу на всю округу. Мне жаль, конечно, что закат ушел, увы. Я шел обратно, вечер тихий и морозный. Дышалось так легко, мне было собственно тепло.
Я шел свободный и дышал раскрепощенно. Мне есть друзья вам показать наглядно все. Пусть не бывал который раз я в интернете. Я знаю все, поймут подписчики, друзья. Зато заснял для вас прекрасные сюжеты и сочинил поэму честно, как всегда. Декабрьский вечер все охватывал вокруг с разбега. Мороз легонечко мне уши щекотил, хотя декабрь и нету полноценно снегу. А мне понравилось, денек отличный был.